Гульнара Султанбековна, у нас есть вопросы к представителю Министерства внутренних дел? У меня такой же вопрос. Скажите, если установлено, что подозреваемое лицо судья, экс-судья, неважно, но имеет определенный иммунитет, вы можете его допросить в качестве свидетеля? Не, подозреваемое лицо, это же после возбуждения же дается оценка подозреваемое лицо, да? А в ходе доследственной проверки как такого статуса у них никакого нету, да? Ну, вы Следователь имеет допрашиваете право допрашивать, да. в качестве Согласно, свидетеля, да. правильно? Скажите, а в отношении свидетеля может быть выставлена сторожевая карточка? Ну, как отметил представитель Государственного комитета национальной безопасности, в отношении свидетеля сейчас на данный момент не вставляется сторожевая карточка. Сейчас Спасибо. у нас есть приказ общий внутренний. Можно узнать, с какого числа этот приказ действует? То это я тоже забыл, да? Ну, есть у нас приказ. Ну, примерно в этом году, в Нет, прошлом в году, прошлый год. в 23-м году. Да, 20. А до этого, значит, можно было До выставлять? этого не сторожевая карточка, а проинформировать просто. В случае выезда проинформировать. А после предъявления обвинения или объявления розыск, или он находится в домашнем аресте, выставляется сторожевая карточка с указанием задержать, да? Мгм. Спасибо. Самат Хштовбекович, у вас есть вопросы? Вопрос нет. Уважаемые коллеги, есть вопросы к представителю МВД? Да, пожалуйста. Скажите, пожалуйста, вы как следователь, какой стаж у вас следовательский? У меня общий стаж Нет, следователя. как следователь с 15-го года. С 15-го Да. года, да? И вот у меня такой тогда вопрос. К вам, когда поступает заявление в отношении судьи, вы начинаете работать по УПК, и учитываете ли вы особенности, которые в отношении, мы как раз говорим о судьях, о лицах с иммунитетом, применяете ли 56-ю главу, где есть особенности по отдельной категории лиц, которые привлекаются? Когда поступает заявление в отношении судьи, например, по факту мошенничества, скажем так, да, это же наша последственность. Мы сначала регистрируем, допрашиваем лица, который дал заявление, подал заявление, да, заявителя в качестве свидетеля, и других лиц, которые могут быть очевидцами или свидетелями. После этого документально устанавливаем, что это действительно судья или бывший, то есть экс-судья. Если в указанном заявлении и собранном материале образуется состав преступления, мы направляем в прокуратуру для дальнейшего дачи юридической оценки. То есть 56-я глава, в принципе, тоже применяется вами, да, с особенностями? Да. Спасибо. Еще вопросы? Присаживайтесь. Камила Аюбхановна, у вас есть что добавить?